Всем добрый день! Мы находимся еще на одном нашем объекте. Полным ходом идет черновая электрика. Поселок Солнечный, Ленинский район, город Саратов. Это вот опять наш электрик. Когда кончится это все. Это вот наш электрик. Ваш. Не, но он как бы это, наш, не наш. Ты наш или не наш? Ваш, конечно. Давай по работе рассказываем, что мы здесь мы имеем в виду. У нас монтаж электрики, электропроводки. По потолку в гофре. Вот так вот он делается. Вот крепится вот так вот в клипсах. Вот это вот объясни, опуск и все такое, Да, как вот правильно. Вот это что? имею в виду. Мы делаем расстояние между силовым проводом розеточным, то есть и ТВ, интернет, низковольтным, слаботочным, чтобы не было наводки между ними. В шлейфе там не суть, а вот здесь это важно. Также по всей трассе это оставляем. Что еще здесь? Крепим вот так вот гофру. Крепим поворотики, вот делаем под углом клипсу, ставим, чтобы не было вот такого, вот иди покажи, вот такого, чтобы не было. Ну, чтобы вот так она не висела, и потолочники потом нас не материли, мы на если сделаем. Вот здесь мы тоже крепим много, чтобы она нигде не торчала, нам насверлили много клипс. Некоторые ребята этого не делают, потому что им лень сверлить клипс и юбилей. Такие повороты, но это не безысходность какая-то, что вот эти перекрестки, их придется делать, потому что все мы делаем по проекту. А проект у нас, блядь, новорожек. Я извиняюсь. Вот тут у нас разрыв гофре получается, но здесь ставится тройник. Такой тройничок пластиковый, закрывается и все четко там. Что еще? Вот от застройщика, смотрите, кажется. Вот от застройщика вот в таком состоянии получается электропроводка. Розетка здесь, а выключатель почему-то вот здесь. Ну почему нельзя сделать его сюда? Вот чтобы это так было, мы сами меняем проводку от застройщика, которая не особо и хорошая, как сказать. Как доказательство вот такие стружки застройщик оставляет. Ну я не знаю, кому это понравится. Тут уже там он все видно, голые жилы и все в этом роде. Такие выключатели. Зачем? Вопрос все время задают. Зачем менять? Они же там же есть в квартире проводка. Она же есть там. Ну она есть, а вот, например, нам надо сделать, чтобы здесь был выключатель. Что мы возьмем, оторвем, перенесем? Нет. Ну да, только какого качества они все это сделано. Потому что завтра все замкнет, а может быть не замкнет. Да. Можно поиграть в ромашку. У нас есть такие вот, у нас проводка вся сделана по потолку, а у застройщика освещение идет по потолку, вот штраба, потому что там забит канал был, они прям проштробили вот так вот и вот там вышли. А розеточная группа идет по полу. Вот коробка, и вот туда-сюда и на ту сторону, на ту комнату, отсюда же тоже выходил провод, я вырезал его. И провод питающий идет вот тут канал, и они вот так все, то есть и в полу есть провода, и в потолке есть провода. Вот в там местах, вот в этих особенно, где может быть какой-то плинтус или порог, вы точно попадаете, прям можете попасть в кабель и все. И розетка вон дальше включается. А это кухня на минуточку, это кухня. Вот застройщик оставил розетку вон там одну, и 3 здесь. А это кухня. У нас тут духовочка, варочная панель, микроволновка, чайник, спаси Господи, телевизор, водонагреватель сюда перенесли, теплые полы, освещение рабочей поверхности, вытяжка. Вот это куда втыкать? Куда это подключать? Я просто, ну куда? Ну вот, раз, два, три, и все. И там, я не знаю, пылесос вот. Приходится менять хотя бы на кухне. На кухне он завел застройщик сам. Ну, это, конечно, не проблема не к застройщику, они как могут так и делать. А вопрос такой. На кухню завели 2,5 один провод и 3 на 1,5 один провод. 2 провода. У нас же получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 это 3 на 2,5. Ну и один получается слаботочный.
ТВ, интернет, чтобы здесь телевизор порыть. 7-8 проводов хотя бы. И это газ есть. А если газа нет, то это еще на варочную панель отдельный провод. Как-то так. Как-то так. Все. Всем удачи. Пишите, звоните, все расскажем. Звоните, пишите. Ну, это он у нас шутит. Но он у нас нервный, у него есть такой, он чуть У меня нервничает. подкипает. У меня это, наверное, профессиональная деформация, потому что ты видишь вот эти вот коробки, скрутки, вот такие люди говорят, да нам и так пойдет. Ну, это я понимаю, что это вопрос ресурса, если у вас затраты есть какие-то, нет. Ну, хотя бы какой-то минимум. Не говорится, что надо вот именно вот столько. Хотя бы какие-то мощные приборы запитать отдельно, хотя бы, чтобы потом не то, чтобы не сгорели, а чтобы вы потом комфортно жили в этой квартире, чтобы вам было удобно, чтобы вы пришли, включили свет, пришли, положили телефон на зарядку в нужном месте, а не так, что у вас где-то там все включено, а вы здесь работаете. То есть это для вот этого делается. И неужели приходится вот эти банальные вещи приходится людям объяснять и говорить им, а у нас мы можем поставить проходной выключатель. Да иди ты. Ну вот тут включил, там выключил. Да такого не бывает. Ничего, говорит, такого не бывает. Я говорю, да вот проходной выключатель. Да ну иди, все, какой проходной, что ты умеешь, говорит. Это есть. Пользуйтесь технологиями, пользуйтесь, они доступны и не так уж и дорого. Вы сейчас 500 рублей сэкономите на свете на балконе, а зимой вы будете ходить и постоянно вот это у вас будет так, что ничего не видно, с фонарем, там телефон включать вот это. Хотя 500 рублей просто сейчас сэкономили, добавите один провод и всего. Это себестоимость, работа там, все входит, там прострелить сквозняк и выкинуть провод, поставить лампочку и выключатель. И все, этого достаточно. И свет у вас там, и у вас уже по-другому жизнь начинается. Вы на балкон заходите, чпуньк, ходишь, все видно, а не так. Так же с розетками. Ну, неужели вот эти банальные вещи надо объяснять? Видимо, надо. А это мы еще не говорим про какие-то умные освещения, упаси Господи, умный дом, включение света по хлопку, вот эти вещи, это мы не говорим, это вы что, Саратовская область для этого не предназначена, походу, хотя во всей России, во многих, вот особенно в Москве, в Питере, Екатеринбурге, там уже ребята, они просто чуть ли не хлопками свет включают, у них уже, они дома приходят и отдыхают, они не пылесосят, потому что робот сам пылесосит, посуду не моют, они просто складывают в посудомойку, сушилка, стиралка, раздельные приборы тоже, они удобные, почему ими не пользуются? А почему ими не пользуются? Да потому что проводка ваша от застройщика не выдержит такие приборы. Вот и все. Все, давай, я не могу. Все, всех с наступающим, удачи.